место жительства, это рай. Просто вот, как старые люди говорят, в рай попали, вот так мы в рай попали на старость лет. После капитального ремонта свои двери открыл республиканский дом-интернат для престарелых и инвалидов «Забота». 3 года назад решением специальной комиссии учреждение закрыли на реконструкцию. Тогда выяснилось, что техническое состояние здания оставляет желать лучшего, а пребывание граждан такой особой категории в корпусах интерната и вовсе опасно. На реконструкцию спального корпуса и строительство пищеблока пошли деньги из республиканского и федерального бюджетов. Немалую финансовую помощь оказал Пенсионный фонд России. Всего ремонт обошелся более 70 миллионов рублей. С большим удовольствием мы ждали, когда реконструкция закончится нашего корпуса. Это в первую очередь на 60 человек. Реконструкцию делали нам ПМК-84, ну, на евростандарте. Вы сами увидите, какие у нас палаты оснащены. Все удобства для проживания старших, инвалидов. На время реконструкции жильцов расселили в больнице и профилактории Северной Осетии и Кабардино-Балкарии. Восторженные новым ремонтом жильцы наконец смогли вернуться под одну общую крышу. Нравится. Очень и очень. Все отлично, все отлично. Раньше тоже неплохо было, но сейчас вообще отлично. Тамара Леонидовна и Евгений Ильич поженились 2 года назад. Свел их непростые судьбы дом-интернат «Забота». Потом нас вот в связи с ремонтом нас отправили в санаторий Осетии. И вот мы с Евгением Ильичем пообщались там, вместе вот газеты читали туда-сюда, потом решили зарегистрироваться. Листая фотоальбом, Чита охотно делится воспоминаниями о том, что им пришлось пережить, прежде чем они обрели счастье. В обновленном корпусе паре выделили отдельную комнату. Это не первый подобный случай. В стенах интерната образуются новые семьи. За всю историю существования «Заботы» у нескольких пар с ограниченными возможностями родились дети. Мальчик родился здесь, он у нас 5-й, которых мы вынянчили, которых мы в школу отдавали, которых школы заканчивали, которые устроились уже в институт. Сегодня обновленный спальный корпус вмещает в себя 60 человек, а пищеблок рассчитан на 200 посадочных мест. С жильцами дома-интерната работают лучшие врачи и медсестры. Уже совсем скоро приступят к капитальному ремонту 2-го спального корпуса. Готова проектно-сметная документация. По прогнозам специалистов, здание обещает быть лучше нынешнего. Для безопасности постояльцев предусмотрено все. Пандусы установлены по необходимым стандартам и оснащены поручнями с обеих сторон. Во дворе дома-интерната много цветов и лавочек, где можно отдохнуть. Ангела Кубалова, Фатима Макиева, Евгений Маркин, Осетия ТВ.